Меня зовут Светлана, я руководитель онлайн-школы ораторского мастерства «Выступаю легко». Сегодня говорим про невербальное общение, разговор без слов или поза оратора. Куда девать руки во время выступления? Как стоять на сцене? Давайте поразмышляем на эту тему. Возможно, вы помните такую ситуацию, когда, выходя на сцену, вы не знали, как комфортно расположиться в пространстве, куда руки девать, как встать. И начинали искать комфортное положение. Но ни одно из них не удавалось найти. И тогда выступление превращалось в постоянный поиск удобной позиции. И, конечно, вряд ли такое выступление могло быть успешным. Что же тогда делать? Есть один точно, совершенно хороший совет в этом случае. Если не знаете, как расположить свое тело в пространстве во время выступления, принимайте классическую позу оратора. Что это такое? О чем идет речь? А речь идет о том, чтобы находиться на сцене комфортно. Но должно быть комфортно не только вам, но комфортно и вашим зрителям. Потому что иногда бывает так, что оратору удобно стоять в какой-то привычной позе. Но со стороны она может смотреться не очень удачно. Оратор может выглядеть нелепо и вызывать насмешки у зрителей. Конечно, такого допускать никак нельзя. Здесь поможет классическая поза оратора. Какая? Во-первых, оратор стоит устойчиво на двух ногах, и ноги находятся на ширине плеч. Носки врозь, градусов на 30-40. Если это женщина и узкая юбка, то, как правило, ноги чуть уже, чем на ширине плеч ставит женщина. Если ноги слишком широко расставлены, такая разлапистость смотрится не очень красиво. Если слишком узко, то это веет неуверенностью. Если носки разведены врозь, немножко, на 30-40 градусов, это хорошо. Если хотя бы чуть-чуть на градус носки косолапят, завернуты вовнутрь, однозначно это неуверенная поза. Но если слишком развернуты стопы, знаете, такая развернутая позиция танцевальная, эта походка Чарли Чаплина нам совершенно точно не даст плюсов нашему выступлению. Следующий момент. Колени. Хочу сказать про них особо. У уверенного оратора колени прямые и опора на обе ноги. Согнутые ноги в коленях – это однозначно неуверенная позиция. Если одна нога согнута в колени, другая выпрямлена, тоже не очень красиво смотрится. У уверенного человека прямые колени, но не натянутые и такие, знаете, напряженные. Нет, они достаточно мягкие, пружинистые. Мягкие немножко колени, но они прямые ноги. И при этом одна нога на полступни выступает вперед. Вес где-то процентов на 60 находится на этой ноге. Таким образом, мы тело немного подаем вперед, к
к публике. Если у нас вес тела будет назад подаваться, переноситься на ногу, которая отставлена назад, то это будет не очень хорошо. Мы как бы отходим визуально от аудитории. Это возможно позиция, когда мы слушаем вопрос, но когда мы начинаем общаться, мы подаемся вперед. Вектор нашей силы подается вперед к аудитории. Ведь мы не только говорим, да, мы еще энергетически делаем посыл, когда обращаемся к аудитории. И тогда откуда он у нас идет? А он должен идти из груди вперед и вверх. Если, например, мужчина-оратор, у него руки на поясе, да, а таз вперед подается, откуда идет посыл, откуда идет вектор силы? Наверное, это не очень будет корректно. Должен быть идти посыл от груди вперед вверх. Если сутулые плечи втянут живот, вроде бы вперед подается грудная клетка, посыл идет из груди, но вниз. Тоже ничего хорошего. И здесь еще один момент – это осанка, прямая спина. Очень важно. Вы знаете, даже йоги говорят, что когда мы разговариваем со своим партнером, с публикой, с прямой спиной, мы тогда более убедительны. Позвоночный столб – это уверенная позиция. Макушку нас на ниточках поддерживают, мы держимся прямо. И плечи при этом у нас расправлены. Как расправить плечи можно? Очень просто. Поднимаем плечи немножко вверх, отводим назад и сбрасываем вниз. Как будто бы сбросили пиджачок. И тогда у нас спина прямая. При этом у нас руки свободно внизу находятся, немного ладони развернуты вперед к слушателям. Если необходимо, мы руками делаем жесты, но они у нас свободно находятся. Самое главное, есть два условия, которые важно запомнить. Первое, поза, в которой находится оратор, должна быть удобна вам, как оратору. И второе, это поза со стороны должна тоже выглядеть наилучшим образом. Встаньте перед зеркалом, посмотрите, распрямите плечи, встаньте удобно, комфортно, подумайте, как вы смотритесь, посмотрите на себя. Главное, почувствуйте, насколько вам комфортно. И здесь очень важно, потому что можно стать в какую-то такую очень правильную позу, да, классическую позу оратора, но она будет некомфортна вам, и она будет создавать напряжение во всем теле. А это совершенно недопустимо. Будет напряжение в теле, мы не сможем разговаривать свободно и легко. Поэтому очень важно найти это нужное положение. Пока мы сегодня говорим только про тело. В следующем в эфире поговорим и про жесты, что также очень важно. Я вам желаю находиться на сцене комфортно, чувствовать опору в самом себе, не опираться ни на какой стол или стул или еще на что-то, появляющееся рядом с вами. Будьте опорой сами себе, стойте уверенно, говорите красиво, будьте убедительны. Приходите ко мне на мою консультацию, я отвечу на все ваши вопросы, касающиеся ораторского мастерства. Всего вам доброго, до свидания. Пока-пока.